Медицинские услуги с комфортом. Вкладывай и зарабатывай. Живи, а не доживай. Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей уютной, домашней, теплой телепередачи «Встреча у камина». Но сегодня здесь у камина я хочу вам рассказать одну очень интересную историю в жизни моей, в жизни наших жителей, которые начали уже много лет назад путешествовать. И одно из таких путешествий мы совершили в жемчужину Южного Урала, край, который мы любим и ценим, который называется Башкирия. Башкирия нас покорила давно. Ее горы и озера, озеро Талкас, и все дальше и дальше увлекало нас к себе. Наконец мы посетили Капову пещеру, совершили крутой подъем, увидели пещеру, которой более 14 тысяч лет, и были поражены и восхищены тем краем, который нас объединяет. И Оренбуржье, и Башкирию – это Южный Урал. И вот уже в этом году мы были приглашены в качестве гостей на прекрасный башкирский праздник – праздник башкирской конницы. В этих скачках принимают участие конницы Башкирии, конницы Калмыкии. Приезжают даже мастера конного спорта из Азербайджана, организатор Уфа, прекрасные выставки, встречи, знакомства, мастер-классы, песни. Но это необыкновенный фестиваль, который все дальше и дальше увлекал нас вглубь Башкирии. И, наконец, мы познакомились с теми самыми людьми, где нам захотелось жить, отдыхать не только летом, но и осенью теперь уже. Впереди зима, далее весна. И такое место отдыха для людей старшего поколения, среднего, для семейных людей мы нашли. И это место оказалось совсем недалеко от нас, практически в 260 километров от города Орска. В 3 километрах от города Сибая находится уютная, небольшая, семейная, домашняя, пенсионерская здравница Зауралья. И эта здравница Зауралья располагает лечебной базой, столовой на 100 мест. На первом этаже у нее лечебные корпуса, прекрасные комнаты, душевые кабины, где тепло, уютно и хорошо. Они располагают прекрасными парковыми зонами, терра Зауралья, парки внутри санаториев, прекрасная природа. И вот впереди те поездки, которые мы уже собрались, это люди старшего поколения, среднего и молодежная группа, нас ожидают и дискотеки башкирские, и встречи с артистами филармонии, и путешествия, вы знаете, в мастерскую Яшмы. Это же наша родная Яшма. Оказывается, там есть ее производство. Но уж какой там музей природы, какой там музей истории города, такие можно увидеть только в больших городах. И мы уже там побывали. Поэтому то, что я вам рассказываю, это действительно на самом деле так. Мы это уже проверили и снова, небольшими группами людей, автобусами, 18-20 человек. Мы хотим туда приезжать. Цены очень скромные. Но нас всегда радует то, что именно в Башкирии у нас пятиразовое питание. Вот. Обязательно для нас организовывали какой-то полдник, молоко с кондитерскими изделиями вечером. То есть практически заботились как вот о своих родных людях. Просто, скромно, но так здорово, что захотелось туда приезжать и приезжать.
А сейчас мы узнали о том, что там есть и лечебные ванны, и лечебные грязи, и грязевые аппликации. Но самое главное, мы все едем на озеро Талкас и не знаем, что есть на этом озере. А на этом озере Талкас есть необыкновенная сапропелевая грязь. Вот это сапропелевые водоросли, эта грязь и оказывает то лечебное воздействие, которое так улучшает кровообращение, что для нас самое необходимое. Кроме того, ведь там даже и бильярдная есть. И есть программы определенные по отдыху. И есть соляная шахта. И есть физлечение, и массаж ног, пчелотерапия, герудотерапия. Все, что так, в общем-то, необходимо людям, которые поживут под нашим девизом «жить, а не доживать», духом не падать, сердцем не стареть, все это подходит. И подходит из-за таких хороших бюджетных цен. Восстановление после инсульта, восстановление после ковида, здоровые суставы, мужское здоровье. Всем этим занимаются в здравнице Зауралья. Программа антистресс, программа матери и дитя. И особая программа вот в этой здравнице, в этом санатории – это здоровый позвоночник. На эту тему мы даже получили прекрасные видеофильмы о том, как происходит лечение здорового позвоночника. Нами в 2021 году был закуплен аппарат подводного горизонтального вытяжения позвоночника. Были проведены первые клинические исследования, получили очень хорошие результаты. После чего мы совместно со специалистами-неврологами подумали и пришли к мнению создать полную комплексную программу по оздоровлению позвоночника с 14-дневным пребыванием у нас здесь, в профилактории, где люди будут получать пятиразовое питание, необходимый комплекс физиотерапевтических услуг, массаж, кислородный коктейль и все, что необходимо для оздоровления позвоночника. С недавнего времени в здравнице Зауралья мы начали делать подводную вытяжку позвоночника. Для того, чтобы пройти данную процедуру, необходимо пройти МРТ позвоночника. С результатом МРТ надо пройти консультацию невролога, который принимает у нас по записи. Работают 2 невролога, работают рефлексотерапевт, работает уролог, эндокринолог. Кроме того, мне понравилось, что в их числе там профессор народной медицины, которые проводят процедуры по лечению пиявками и пчелами. И спелеотерапию, физиотерапию, 10 видов лечебных ванн, душ Шарко и так далее, иглоукалывание, ароматерапия, антитерапия, прессотерапия, озонотерапия. И все это поможет избавиться нам, конечно, от тревог, забот, дискомфорта. А физкультурный зал и бассейн с сауной также предложены нам и будут нами также использоваться. Поэтому я думаю, что наша дружба состоится, что она началась не случайно, и что у нас есть возможность, как я вам сказала, под девизом «жить, а не доживать», духом не падать и сердцем не стареть, продолжить вот то лето роскошное, которое у нас было, которое дало нам много путешествий и встреч, и самая главная встреча с Башкирией. А теперь нас ждет с вами, дорогие телезрители, те, кто слушает нас, смотрит, те, кто давно присоединился и путешествует с нами, уже в сентябре, а потом в октябре, не только в гости, но на отдых и на лечение в здравницу Зауралья. И снова получим прекрасные минуты отдыха и знакомства. Знакомства с культурой, с обычаями, традициями наших соседей. Не зря же сегодня я сижу вот в этом платье перед вами, чтобы еще раз показать, что
наша общая родина – Южный Урал. И мы должны сохранять обычаи и традиции всех народов, которые его населяют. Ждем вас вместе с нами совершить такое путешествие в страну Зауралье, в Здравницу Зауралье, в Башкирию. Всего доброго, дорогие друзья! С вами была автор и ведущая этой программы, которая немножко теперь расширилась, Татьяна Фрик. До свидания. Медицинские услуги с комфортом. Вкладывай и зарабатывай. Живи, а не доживай.